Ваш новейший проект «Вечернее солнце» является довольно таки необычным, акустичным. Вы выбрали вирши Лины Костенко. Почему? Когда я переехал в Киев, я зашел рядом с гостиницей «Днепр» в такой магазин. Он очень атмосферный, там очень много научно-популярной литературы. Такие очень бережные, трепетные продавщицы. И я у них попросил, не могли бы они меня подарить как ну показать какую-нибудь маленькую книгу чтобы я э, за очень короткое время понял суть э, э, не знаю души и мировоззрения э, современных украинцев они мне дали маленькую очень брошюрку Лины Костенко и э, вот и я влюбился э, в этого огромного большого поэта гения стал на YouTube смотреть ее выступления, какие-то вечера, ну, в общем, проникся. И когда увидел вот «Вечернее солнце», мне показалось, что это очень сейчас актуально. Ну, вообще, очень важно, потому что каждый день он может, ну, каждый день, ну, как, как целая жизнь. В наше такое время стрёмное очень. Вот. Я не умею хорошо говорить, э -э -э, по-украински плохо не умею, я и по-русски видите, заикаюсь. Но слава богу, лефт э из -э, э, города Героя Одессы носитель мовы. Мы вместе с ним сделали этот номер, записали. Вот, и так получилось красиво. Вечернее солнце. Вечернее солнце черни солнце дякую за день. вечерни солнце в вечерне солнце по вечерне солнце дя...